Может ее унести вообще? Да, унеси ее, Рома. А как откапывать будем? Руками Ромиными. Нет, мои ручки не для этого. Откапывать мы будем не сегодня. А завтра. Завтра? Да. Сейчас они подсохнут тут. Так вот сохнут, они подсохнут. Ты что делаешь-то? По что? Может, с другой стороны подложить? Вот ты. Погоди. Я Бутман. Я Бутман, летающий на крыльях. Детский бугермен. Бугермен. Буги-буги. Степан, представь, что ты это узнал, что перед тобой негр сзади и фотка. Меня это не остановит. Правда ведь?